социальной сферы. Это те деньги, которые на сегодняшний день принадлежат людям. И власть затыкает этими деньгами бюджетные дыры. И госдолг Украины уже на сегодняшний день образовался и составляет более 70 миллиардов долларов, что превышает во многом годовой бюджет нашей страны. И при этом партия регионов, Янукович, правительство, вот эти вот руководители государственного казна, рассказывают людям, что происходит стабильное развитие экономики, что они нормально работают, что они выполняют свои обязанности и так далее. Поэтому на сегодняшний день речь идет о том, что партия региона, правительство, власть провалила свои обещания, обманула и ограбила народ и отказывается это признавать. Вот сейчас к нам не вышел ни один представитель, они не считают, что они должны отчитываться перед людьми, что они должны отчитываться перед громадой, которую мы здесь представляем. Они считают, что они пришли на всю жизнь, и их вынесут отсюда только вперед ногами. Так вот, я хочу их обрадовать, вынесут, и уже скоро, и именно вперед ногами. Потому что народ долго терпеть это издевательство не будет. И я уверен, что небезразличных людей намного больше. Просто на сегодняшний день не получилось у многих людей прийти. Многие не знали, где это находится. Но я думаю, что в следующий раз мы будем проводить митинги и под обл. администрацией, и под горсоветом. И здесь уже будут сотни людей стоять и требовать, чтобы эту власть отправить в отставку. И тазначейство Украины, и э, губернатора, и президента, и всю партию регионов, эту банду убрать от власти. Все, банду геть!